Так. Всем доброго раночку, любые друзья. Я распочинаю свой сегодняшний рыболовный день. Будем дивиться, что нам сегодня даст наш любимый северский денец. Пока дает только траву. В общем, дивиться. В принципе, плана на рыбалку немає. Это я приехал на свои затоптані в принципе уже места. Я тут был не один раз. Ну, есть одно но. Последний раз я тут был довольно таки давненько. Недели две назад. Примерно. Может трошки даже немножко больше. Даже. Так что не знаю, что все получится. Посмотрим, где сейчас рыба. Багато чого помінялось за да, це время. Наросло нової трави багато. Нової трави багато наросло. І якби вода трошки упала. Не багато, не критично, я думаю, але упала. Так що будемо дивитися, що, що помінялось. Що помінялось, будемо дивитися. Попробуем пошукать сейчас мелко щука или какого-то в заливчику. Обрыбаться по бырочку. А потом попробую поупираться что-то более интересное здесь, ближе, ближе русло. Так что все. Ставим лайки. Подписываемся. Колокольчики. Все дела. Пальцы вверх, пальцы вниз. И полетели. Ну что, ребята, это контент. Перекат, трава. Походу, какая-то рыба на Сейчас, если, если я не распугаю, то я вам покажу. Даже чайка не тусуется. Ну, тут только что такие моменты выворачивались, я в шоке. Я не знаю, что это за... Кто это вообще? Это есть здоровый. Что-то протыхло, на никого. О, видите, что делать? что мне подсказывает, что это сазончик. То есть у меня такое ощущение есть. Это она, конечно, с собой есть подсака. Здорово. Идея, конечно, бредовая, но попробовать стоит, наверное. Ладно. Сейчас будем пробовать что-то движевать тут. Ну, наконец-то я дождался. Да все, стоять. Стоям бы. Наконец-то. Конечно, она... Конечно, она выстебывается. Она нажрана, пузо. Он, наверное, когда все сожрала пузо Я не знаю, ребята, я, я уже в шоке. Вот это, чтобы вы понимали, шоста поклевка. Шоста, блин, шоста. Она выходит, тыкает, тупо так, тык, аккуратно, и петляя. Причем скажу, что там щука сильно мелкая, ну не мелкая. Такая вполне себе, ну тут грамм 600 у нее. Плюс-минус, ну блин, я не знаю. Уже нервы сдают. Причем на разного бера тыкая. Выходит, тыкне и петля, и все. И добирать не хочет. Сидит в траве. Ну, короче, капец. Ладно. Продолжаем. Так, ну что? Буду я амнистировать. Сегодня нам, в принципе, рыба не нужна. Как нафиг она надо, не возле нам. Но... Ну, я думаю, если будет что-то такое кило и выше, я думаю возьму одну хотя бы, ну Хай что делаю, хожу, будем, будем отпускать. Давай ты наежена, давай, давай, давай. Оп. А, а. А. Скакала домой. А. Тузика и не отличает, страшная. Э? Охрана работает надо. Ха -ха. Ладно все друзья, а лайкосы тулам. А я продолжаю дальше. Так, ну что, друзья, рубрика Дабным кофеечка снова в эфире. Значит, что я вам хочу сказать. Дело не то, что дрянь, конечно, Ну и не фонтан. Не фонтан в плане в чем? Поклевка есть. Поклевок, в принципе, достаточно. Как бы 6 клевок за, в принципе, час рыбалки, даже меньше, наверное. Ну, как бы неплохо, даже очень неплохо. Но проблема в чем? Она мажет, ну как мажет, она бере, она тыкает. Я чувствую, что она тыкает, я ее бачу, то есть в очки под, ну, она под блоткой бьет. Но она не, ну, то есть не попадает в крючки, не знаю, как она тыкает, что она там делает. Но она как-то вообще не сегодня. Уже я воблеры воблера разные, побольше, поменьше разные подачи медленно проводка побыстрее на медленную не хочет плевать начинают тыркать побыстрее начинаются ну хотя бы какие-то отзывы у нее начинает она интересоваться но вот именно в заглот быть не хочет вот все одна только ударила четко и все ну короче ладно все всем смачного надеюсь до скорой встречи до дальнейших включений Продолжаю Да, конечно Речка меняется Просто вот с этот Период зимы до мгновенная Мгновенно, я не знаю Я был тут две недели назад Приблизительно Тут всей травы почти не было, было Там чуть-чуть, там чуть-чуть Такая пучочка Сейчас заросло просто нахрен усе. Так, это сейчас еще, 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 ну, тут толком как бы жары не было. Тут, если по-хорошему, еще, наверное, через неделю делать не все будет. Тут сейчас это все так, я не знаю, чем тут рыбачить, но будет. Я так вот. Кидаю плавающим лоддером, ну, таким медленно всплывающий. И твичу вверх палкой. Ну, заглубление у него ну, сантиметров до 20, 30. И то уже, ну, как бы... Не сильно комфортно собрать траву, да, конечно. Ну и она что же собака сутулая стоит. Щука ж тут вот на местности. Да это. По крайней мере я щука. Штурка мелко, мелко шнурки всякие разные тут тусуется. такие дела. Ну все равно ты після, після поимки. Еще две поклевки были мимо. Мелкая щука, такие, ну, наверное, по 300, 400, не больше. Но все равно тыкает, а что, ну, не бере. Я не знаю, что. Не бере за год. То есть, ну, не бьет в крючки. Я не знаю, как она... Я чувствую удар, тык. Все дела. Ну, я ее бачу. Ну, нет, и все. Тык на раз не уколыться ничем и добрать не хочет то есть интересуется а брать нет. или погода или не знаю что за нашествие так и непонятно что происходит я вообще не понимаю как оно работает не знаю. раз выходы есть значит должна клевать в принципе просто выбора как бы Поставить попер, ну, это тоже такая себе идейка, на самом деле. такая феерично, конечно, но но такая. Кстати, кстати, терся карп. Сазанчики трутся на перекатах. Я на одном был перекате, я его видел, Причем, такие сазанчики, я прям в шоке. Такие, наверное, по четверочку. Хорошенькие такие. Ну, это, конечно, классно, что в речке они Ловилось бы них, может быть, ли там полавливать, возможно, на фидерок будет проскакивать ребятки Ну, а так, пока планомерно под стеночкой облавливаю мелячок. Попытаюсь пытаюсь разобраться с ценой ребятами, те, что тыкают, а я толку ноль. Что, -то так что так. Я то так. Ничего нового, в общем. Траву и все. Елочку. Ладно. Будем пробовать. Здесь. Еще один шнурдель. Наконец-то, бляха. Что за хрень происходит? Поклевок. Ничего. Как красиво опять место. Красоточка. Я не знаю, поклевок реально уже заманался считать. Наверное, больше десяти было. Ну, он объедет, я не знаю, вообще непонятно. Короче, полазил я по руслу. Поклевок нема. Вот такая вот. Хм, полкило здесь. без. Полазил по руслу, поклевок нема я. Возьму по заливчику. Что Сейчас даже ради интереса Вложим в Ну, я тебе сказал, пол сапаса берем. Пожалуйста, сапаса в тарту Так вот. Щучка на вылочка. Полки ложечка. Так. хорошо. Яйцо плывет. шло. Опа, погнало. Все, красота. Красота. Продолжаем дальше. Да. Ну я-то вот такая воно и клей, короче, сегодня. Це вона. Полудорошная, короче. Пишеслов немає. Ну вот шо це воно. Куда он? Зачем это отшел? Куда он укрывал? Это капец. Петушилась по полной программе. И это расцеплять, чтобы мне крючки сейчас пальцами запалила. Ну, дети сумасшедшие. сумасшедший, так стоит. стоять, стоять не петушиться, буду жить, буду жить, давай, давай, все. Конечно, звери вообще страшные, просто, просто страшные. Что с ним делать, я не знаю, я с ними бороться. уже уплыли от своих мест. Оно все там позарастало травой. И тут, в принципе, тоже. Я это иду, с... ну, я с плавом. Пытаюсь это с плавом, но ветер мы начали в другую сторону абсолютно. Пытаюсь полавливать еще, но уже скоро буду пытлять уже 12 часов. Сейчас еще чуть-чуть, наверное, опустюсь ниже, там есть пару коряжек обкидаю и буду плыть до дома. Так что еще побачимся, выводы будут по любому по рыбалке. Так что все. До следующего включения, ребята. Так, ну что, друзья, финалочка. В принципе, Рыбалка то не погано получилась по поклевкам, но по результативности бубняк на самом деле такая. Шнуры мелкие, всех пусты ничего, в принципе, ну я, я как бы и не планировал забирать ничего, ну такая, короче, ничего интересного особо и не получилось. Поклевок куча, ну бьем мелкий шнур, в основном по заливам, по таким по заводюшкам, по невеликим по руслу я рыбы не нашел. Я не знаю, где та щука шарится. Травы куча уже. Наверное, все. Сезон крупных облерів закончился. я так, я так подозреваю. Придется уже начинать. Ну, в принципе, это что то сегодня делал. Я уже бы мелкими воблерами. Крупные воблеры я кидал. Но ничего особо с этого не получилось. Было два выхода, как и на мелкие. В принципе, тоже мелкая щука была ну, все мимо. Ну, в общем, как-то так. Я уже собрался. Ну, как собрался, уже собираюсь. Сейчас ладушку свою сложу. Трошки помыю. буду переть до дома. Такие вот местяки классные. Реально местяки классные. Ну, что-то вот нема рыбы. Не знаю, где она делась. Бачив еще пару рыбаков балакал с ними. Кажут, тоже окунь мелкий. Мелкая щучка. 300 грамм. И все. Ничего толкового немає. Куда делась нормальная рыба, я не знаю. С интересного еще что было. Побачив сегодня третий сазанчик. На перекате, на милячку. траві газує так щоб мама не горює. Такі сазанчики є і по скидку и по четверочку і такие двушечки і всякі сазанчики є хороші, красиві. Ну, не знаю. Наверно, следующая рибалка буде на фідер, скоріше. Попру, попробую я кстати спорирок сделаю я вчора виїжджав на фідер, Ну, рибалка була дуже коротка. така З двух грубого до пол шестого Я пришел, примаркировался. Поймал я четыре густера таких зачетных. Больше ладохи. И все. Время закончилось. Поехала дома. Ну, тебя так, выскочил чисто разведать обстановку. Хочу приехать, посидеть. А бы желательно, конечно, с ночевкой. Ну, но вряд ли, что получится. Ну, не знаю. Подивлюсь. По возможности, по времени подивлюсь. Так что, ладно. Всем пока. Ставим лайки. До скорой встречи. Папа. -па.